Осень 1989 года. Бесконечные затягивания с решением национального вопроса крымских татар заставило доведенных до отчаяния людей пойти на самовольный захват земель. Мы передали по инстанции, в райисполком, в облсполком, у них. Что у вас такое, что вы едете, что вы решили. Как решать? Как решать этот вопрос? Скажи, примеры конкретно, давайте примеры. Какие вам примеры? Что колхоз покупает, что колхоз Россия, вот я хозяин, что колхоз Россия покупает землю. Пустых земель нету. Есть. Почему нет? А почему вы? В ЗУЕ именно, в ЗУЕ нету. В колхозе ЗУЕ есть. Сейчас садимся колхозе на машину, едем, я показываю дома, это сколько мест есть, сколько пустующего места есть. Почему вы категорически отказали? Почему? Потому что решается все это в законном порядке. Да? Вот я приехал сюда. Да. Что, я буду 3 года ждать? Потом вы через 3 года опять скажете, где я на дороге должен ночевать? Или в машине? 2 месяца я, слава богу, ночую в машине. А если по 11 участков в год, по 11 участков в год, 1000 лет надо крымским татарам сюда приехать. Всероссийский Центральный исполнительный комитет и Совет народных комиссаров постановляет образовать автономную Крымскую Советскую Социалистическую Республику. Председатель Всероссийского Центрального исполнительного комитета Калинин. Председатель Совета народных комиссаров Ульянов, Ленин. Москва, Кремль, 18 октября 1921 года. Газета «Жизнь национальностей» тогда же писала с восторгом: Крымская республика – это должное возмещение за все обиды, за долгую насильническую и колонизаторскую политику царского режима. Еще не успев оправиться после страшных лет гражданской войны и военной интервенции, молодая республика подверглась прессу сталинских преобразований. Обманутый пропагандой народ еще не знает, что любимый всеми отец народов вскоре вступит в диалог с самым реакционным режимом на земле — фашизмом. А Гитлер, который, как известно, восхищался Чингисханом, потом скажет и о Сталине. Он в своем роде гениальный парень. Великая Отечественная война стала еще одним тяжелым испытанием, поставившим на карту само существование страны Советов. В небольшом узбекском городе Бекабаде живет Мамут Перия. От первого и до последнего дня войны, как и 7 его братьев, бился он с немецкими захватчиками. Под Полтавой, там Мерефи, где-то в лесах, смотрю, 45-й гвардейский полк, «Катюши». «Катюши», вы будете это принимать, вы будете водить,
будете большой ответственность иметь, это очень важно. Но я согласился, читая это самое присягу, что если в случае чего попадет немцам или чего, это вы будете страдать не только вы сами, и семья будет страдать. Это было время, когда крымские татары, как и сотни тысяч других крымчан, в тяжелых боях в Крыму и на других фронтах Отечественной гнали немецких оккупантов. Демобилизовался уже к концу года, держали нас в Будапеште. В этот момент мне полковник говорил: не обижайся, Мамут, теперь я. Вот, мол, значит, ты каждый едет на родину после освобождения. Я тоже думаю, что, конечно, но которые со мной были русские, украинцы, все эти бесы ехали, а мне полковник говорил, что такое дело, что, мол, ты прямо поедешь в Среднюю Азию. Ваши татары все туда выслали. В конце концов, я попал аж в Сталинабадской области и дальше вот Курган тебе, что сказали, там твои еще родные сестры есть. Я добрался туда тоже, также издевались надо мной. Куда ты ходишь, да какой ты имеешь право, чего ж ты куда и кого ты ищешь. В этом всегда все время мучили, больше мучений получил. Но потом из них я узнал, что мама мне погиб. Как погиб? При веслании на казахстанских местах земли. А при остановке вагонов, понимаешь, она слезла и не мог подняться, и там под поезд остался, и оба ногу отняла, и тут тащили вагон, понял, кровь, лужи, понимаешь, но все равно через 200 километров и в каком-то пункте оставили родного маму. Я хочу одно сказать, после того из Ташкента я, конечно, так заскучился за свой дом, понимаешь. Приехал в Гурзуфи, родном, откуда я на фронт призвана была. Я прихожу в своем доме, мне не пустили даже во двор. Опять вы сюда вернулись. Что вы так понимаете? Мне так обидно стало, я уже аж память свою потерял. Так обидно стало. Почему же вы так рассказываете? Я ведь отсюда, я на фронт ушел. И все по домам были, а мне пришлось так переживать, как татарин, я говорю. Просто обидно мне стало. Вы продажники, вы такие-то, вы такие. Какой я продажник, я говорю. Так обидно, так и возвращался оттуда. Обиду. Дайте, пожалуйста, список. Список детей? А вот этот вот, Муса, он что, татарин? Да. Он очень болен, у него воспаление легких. А откуда он? Не из Крыма случайно? Из Казани. А Гросс? Немка? Я не знаю, какое это имеет значение. Я тоже немка, моя фамилия Шмидт. Ясно. Понабрали тут. Может быть, стоит сказать, что я получил больше 1000 писем. И получаю до сих пор на повесть. И среди них много писем от людей разных национальностей. Письма есть из Узбекистана, из Чечено-Ингушетии, от татар, в том числе крымских татар, из республик Прибалтики, от белорусов, украинцев. И, в общем, каждый народ увидел в повести какие-то свои проблемы главные. Потому что насилие, которое было совершено, тот самый геноцид, теперь мы, наконец, это слово поставили над этим событием, геноцид, который был сотворен
над многими народами. Что касается крымских татар, мне пришлось с ними столкнуться, когда я, в свою очередь, бывал в Крыму еще в 60-е хрущевские времена. Крымские татары тогда привозили венки к памятнику Ленину в Ялте. Их перехватывали в дороге, их пересаживали из автобуса в автобус, даже арестовывали. И только известно, что около 1000 или несколько тысяч крымских татар купили дома с большим трудом. Им не продавали, их выселяли, их вообще, так сказать, подвергали арестам. Они купили несколько десятков тысяч домов в Крыму и как-то пытались утвердиться. Организаторы преступления над малыми народами рассчитывали, что люди, ассимилируясь, навсегда забудут свое происхождение. Но трудолюбие, несломленная воля, помощь братьев-узбеков помогли им выжить. Началась долгая борьба за возвращение на родину. Говорит ветеран национального движения крымских татар Ришат Джемилев. Сегодня наш народ справляет два праздника. Праздник весны и праздник Уразы. Но хорошо бы было бы, если бы эти праздники наш народ справлял на своей родине. 45 лет тому назад наш народ был сослан. В этот день наш народ не чувствовал, что над ним готовится трагедия. И вот 18 мая, с 18 на 19 ночью ворвались в дома крымских татар солдаты с автоматами и дали 10 минут времени для того, чтобы выйти из дома. Нас выгнали, погрузили в машины, повезли на железнодорожные вокзалы, погрузили в телячьи вагоны и повезли в изгнание. Здесь, на этом пустыре под Ташкентом, лежат останки многих детей и стариков, погибших от голода и болезней, не вынесших тягот комендантского режима. Полную чашу спецпереселения испила семья Лютфия Кучук. Жин башлағанда мен Хорандам 16 жан еді. В начале войны семья наша состояла из 16 человек. Одного брата с 11-летним сыном расстреляли. Другой его сын пропал без вести. До сегодняшнего дня не знаем, где он. Второй брат пропал без вести на фронте. Его сын и дочь умерли здесь от голода. Отец умер в Крыму от горя. Мама с трудом доехала до места высылки, но через 2 месяца умерла. У сестры было 4 детей. Ни одного не осталось. Вспоминая, как прошла жизнь, думаешь, что никакой жизни не было. Дай Бог, чтобы ни один народ не испытал того, что мы пережили.
Ласковый ветер Алушты тронул мое лицо. Не могу отвести взгляд от дома, где детство мое прошло. Поется в песне «Гюзель Крым». Gezdim senin yollarında seve seveme. Vatanımda yaşamaka pek isterim ben. Alıp geldim selamı sana, hasret milletimden kucağına. Sar